Буду обыгрывать ИБРа 52%. Бой начинается. А ты кто такая? Слушайте, я девочка, попавшая. Нет, вы что, мне просто помог. А вы что? Ну, допустим, Цель захвачена. нет, я просто... Цель потеряна. Цель понял. Хотел попасть, но не попал. Цель потеряна. Здесь он, скорее всего, встал уже в... Ты меня обманула. Зачем? Цель понял. Оставить цель. Цель понял. Здесь мне очень-очень круто повезло, конечно. Бабаха промахнулась, попала в колесо. Цель потеряна. Цель захвачена. Оставить цель. Цель захвачена. Цель потеряна. Елена, да? Прости меня. Ты очень хороший, я не хочу... Цель захвачена. Цель потеряна. Здесь я решил рисковать так рисковать. Бабаха по мне промахнулась. Здесь уже сейчас будет, конечно, весело. Цель захвачена. Развитие.
В конце боя будет на свету 9700. Написал команде, все, соляра кончилась. $9680. Короче, ну, практически 9700. Жандарм меня спросил, сколько она светила, я ему просто написал, что больше 6000. Ихний ИБРчик почти 52% побед. Ихний ИБР насветил 6 копеечка, там что-то 6200. Чуть больше 6000. Я 9700. Без 200 или без 300. Почти 10 тысяч.